Добрый день, друзья! С вами я, Екатерина Романенко. Вы смотрите наш канал «Переезд в Краснодар» и в Краснодарский край. Канал для тех, кто планирует перебраться на ПМЖ в город Краснодар, либо в его ближайшее окружение. И сегодня мы с вами прямо в самом этом ближайшем окружении. Сегодня смотрим с вами муниципальное образование город Краснодар, хутор Ленина. Вот прям сам хутор, старый хутор Ленина, где хорошие дороги, красивые дома, где прямо, сколько тут, буквально 200 метров, и у нас водохранилище, и погулять, и рыбу половить, и лесополоса, подышать свежим воздухом. В общем, такое город в городе, рядом с городом, рядом Узмол, а все тут в пешей доступности, 500 метров пятерочка, детский садик, на машине 3 минуты, пешком, сколько, 7 минут. Будем, друзья, смотреть с вами сегодня дом 2009 года постройки с большой территорией, 10 соток, дом с хорошим ремонтом. Давайте будем заходить, смотреть со всеми центральными коммуникациями. Так, как обычно, начнем с вами с ширины фасада. По ширине здесь у нас 20 метров, забор кирпичный, полностью кирпичный на фундаменте, 2 въезда для машин. Есть у нас встроенно-пристроенный гараж подземный, сейчас покажу. И первый въезд – это распашные ворота металлические, площадка под машину уложена тротуарной плиткой, навес для машин сделан. Здесь сколько? 2-3 машины, 2-то однозначно, а вот 3 вполне себе, если гости понаехали, кому всем в дом, пожалуйста. Также давайте сразу с подъездными путями для машин разберемся. Если очень хочется домик для машинки и загонять ее вниз, то вторые ворота, пожалуйста, эстакада вниз. И, соответственно, спускаемся вот сюда вниз. Ливневочка здесь сделана, чтобы водичка не стояла. Соответственно, здесь гараж. Железобетонное перекрытие у дома по первому этажу, сразу можно по гаражу сориентироваться. Плитка лежит на полу, стены здесь оштукатурены, площадь помещения порядка 30 квадратных метров. Давайте будем двигаться дальше по участку. Пройдем вот сюда с правой стороны. Обращу внимание, что со всех сторон дом посажен на участке правильно. И обратите внимание, вот здесь сейчас показываем, 3 метра, как положено, от забора соседей соблюдено. И это дополнительный кусок, если вдруг 10 соток хочется использовать целиком и полностью. Продолжаем с вами осмотр дома. 10 соток у нас участок, назначение ИЖС. В хутор Ленина мы сегодня находимся, прямо в самом хуторе. Хорошее место по расположению, подъездные пути тоже хорошие. И домик очень даже приличный. Под навесами проходим, на металлическом каркасе навес, крыша закрыта профлистом, огромная виноградная лоза. И двигаемся дальше с вами на участок. На участке посажено достаточное количество фруктовых деревьев. Здесь у нас с вами, друзья, хурма, вишня, инжир, яблоня, абрикос, чернослив, такие могучие уже деревья. Много роз, декоративных кустарников. Такое всего хватает. Огороды здесь у нас не сажаются. В основном сад, зона отдыха. Траву косим. Кроме деревьев, что у нас еще здесь есть? Есть малина, клубника, виноградник. С вами тоже проходили. В целом, вот такой земельный участок здесь для вашего использования. Пожалуйста, под сад, под огород, кому как уже понравится. Что касается самого места в хутор Ленина, то до школы, до 61-й у нас здесь порядка километра, 15-13 минут. На детский садик ориентируемся, на 111 тоже порядка километра, 13 минут пешочком. Везде у нас порядка километра. Школа, детские сады, все для детей, поликлиника, магазины. Ближайшая пятерочка, вот мы засекали 550 метров по подъездным путям. Это как машина идет, а скорее всего окольных путей, которые знаем, где срезать, есть всегда. Да? Так, тротуарной плиткой у нас здесь выложена придомовая территория. Вот такой металлический каркас сделан. Тут зона отдыха оборудована. Есть вот такой кусочек под лестницей. Это для хранения у нас помещение можно использовать на участке. В доме также есть подвал. И, друзья, у нас есть у дома изюминка, которую покажу чуть позже. Возможность проживания в доме 2 семей с 2 отдельными входами. Можно жить самостоятельно во всем большом доме, дом полностью сообщающийся внутри, 1-2 этаж. И вот обращу внимание вот на такую лесенку. Это если нужно помещение на 2-м этаже изолировать и сделать его
гостевым, ну, может быть, с родителями кто-то переедет, а может быть, с детьми, а может быть, захотите просто помещение посдавать, да, тоже вполне себе такой вариант доступен. Ну что, с участком мы с вами, в общем-то, закончили, все осмотрели. Давайте будем про дом. Значит, дом у нас полностью кирпичный, 2009 года постройки, кирпичная стена. В 2 кирпича дом построен, 80 сантиметров фундамент. В целом в хорошем состоянии дом, коммуникации все центральные, газ, свет, вода, все подведено, подключено, функционирует, канализация, септик дренажный, откачки не требует, все уходит. Место высокое, сухое, несмотря на то, что кто-то скажет, да, рядом водохранилище, это вообще никак одно с другим не связано. Свежий всегда воздух, прохлада, лесополоса рядом можно погулять, но в то же время все рядышком, и школа, и садик, и поликлиника, и магазина, да? Поэтому с инфраструктурой здесь, друзья мои, все в порядке. Давайте приглашаю вас к осмотру дома, есть что смотреть. Перед тем, как зайдем, хочу показать, что, ну, крыльцо понятно, да, тут плиточка, специально противоскользкие сделаны ступеньки, но у нас не так часто со снегом и не скользко, но вот мне понравилось, смотрите, специально сделаны бордюры у крыльца, и вот выемка внутри бетонированная сделана именно под клумбу. Земли насыпали, цветочки посадили, и всегда заходишь, у тебя красота, да, по бокам. С вами в дом попали мы. На входе у нас есть пристроенное крыльцо, достаточно большое, по площади порядка 5 квадратных метров. Плиточка лежит на полу, стены также в кафеле, а потолок здесь набран доска. Ну, в целом все оставили, и далее проходим в дом. Дом, друзья, у нас большой, по 100 квадратов на каждый этаж. Полезной площади у нас 230 квадратных метров. Первый, второй этаж. Ну что, давайте с первого этажа начнем. Есть у нас прихожка. Коридор мы закрываем и сразу попадаем вот в такой длинный большой холл. Здесь с левой стороны такая откатная дверка у нас присутствует. Место для хранения. И далее идут уже помещения. Давайте будем проходить и осматриваться. В левую сторону поворачиваем и сразу отдельно вынесен у нас раздельный санузел. Первое помещение, зона санузла. Площадь его составляет 1,3 квадратных метра. Стены в кафеле. Все в хорошем состоянии. Следующее помещение буквально рядышком. Это ванная комната. Площадь его составляет 6,8 квадратных метров. Но очень такое прям хорошее, да, помещение. Стены также в кафеле, на полу кафель. Потолок набран здесь у нас пластик. В целом все очень удобно, потому что на первом этаже все это зона санузлов отдельно, все это раздельно, что тоже важно, и никак не мешает ни кухне, ни гостиной, ни жилым комнатам. Всем очень удобно ими пользоваться. Дальше первая комната вашему вниманию. Площадь ее составляет, друзья, 24,8, почти 25 квадратных метров. Огромнейшая помещение жилое. Стены здесь оклеены обоями. На полу лежит ламинат, стеклопакеты установлены. Везде по дому чугунные батареи. Не всем нравится менять трубы, пластик протянуто. То есть уже современное отопление. А вот батареи тут прям хорошо. Так, следующую комнату переходим с вами смотреть. На первом этаже у нас следующая по плану расположилась великолепнейшая гостиная. Здесь площадь кухни и гостиной, они разделены. В гостиной расположился камин. Камин настоящий, на дровах. Прям здорово присесть, да, включить, послушать треск вот этих вот дерева. Здорово. Здесь также есть обеденная зона, если нужно посидеть, отдохнуть в компании, собраться. По ремонту, что здесь у нас стены оклеены обоями, на полу лежит ламинат, потолок под покраску, с точечными светильниками, с какими-то декоративными элементами. Большая площадь гостиной, совмещенная вот через такую лоджию. 26,8, да, площадь ее составляет. Здесь можно вполне себе расположить и декоративные всякие растения. Такая световая, большая, хорошая территория. Ну что,
С гостиной мы с вами закончили. Давайте будем смотреть кухню. Кухня, друзья, рядом. И смотрите-ка, что еще хочу показать. Вот эта стена у нас смежная с кухней. И если у нас смотрят обзор фанаты, совмещенные кухни и гостиной, пожалуйста, вынести часть вот этой стены вообще проблемы никакой не составит. Сделать арку, и у вас смежное помещение. Но для тех, кто очень любит отдельные помещения, таких, я знаю, точно у нас на канале много. Вот, пожалуйста, ваш вариант. Далее мы с вами переходим к осмотру площади кухни. Кухня у нас составляет 15,3 квадратных метра. По ремонту здесь у нас также плитка лежит на полу. Частично кафелем облицованы стены. Потолок натяжной здесь у нас глянцевый с точечными светильниками. 15,3 площадь данного помещения. Ну что, первый этаж у нас на этом не заканчивается. Далее мы с вами проходим, попадаем в такой совмещенный коридор, соединительный, скажем так. Он у нас соединяет две вещи. Баню. Да, сейчас мы будем туда проходить и, собственно говоря, выход на участок. Вот в эту дверку мы и попадаем на участок. Но будем смотреть с вами сейчас спа-зону, нашу зону отдыха. Опять же, очень удачно расположено данное помещение. Оно вроде как и отдельно пристроено, можно с улицы зайти, в беседку выйти, посидеть. Помните, вот это вот под тенами у нас стояла розовая накрытая беседочка, да, прямо из бани, раз и на участок. А можно из дома всегда халатик одел и пошел. Ну что, здесь у нас на входе площадь, как комната отдыха небольшая, плитка лежит на полу, вагонка деревянная, все это зашито, печка. Дрова тоже здесь, чтобы на улицу за ними не бегать никуда, все для розжига. Ну и, собственно говоря, дальше помещения идут. Вот это у нас будет помывочная. Камнем все это отделано. Система водостока сделана. Ведерко для тех, кто любит похолоднее. Ну и сама парилка, пожалуйста. Классная площадь, и баня, и парилка, и комната отдыха. В общем, все здесь есть. Стоимость данного объекта, друзья, кстати, не сказала, составляет у нас 15 миллионов 500. В хутор Ленина мы с вами сегодня находимся. Выходим из помещений и сейчас будем подниматься на второй этаж. Помните, вам говорила изюминку дома, что в доме может проживать две семьи, причем абсолютно изолированно, друг другу никак не мешать. Сейчас покажу, как это выглядит по факту. Но перед тем, как поднимемся на второй этаж, еще зацеплю ваше внимание вот на эту дверь. Не удастся мне сейчас туда попасть. Это у нас будет вход в подвал. Он у нас совмещающийся. Мы вниз туда спускаемся, попадаем в гараж. Да? Помните, он у нас такой вниз встроенный. Ну и там же из гаража также выход есть в подвал. В общем, из дома выход в этот гараж у нас в подвал присутствует. Поднимаемся по бетонной лестнице на второй этаж и будем уже осматриваться там по жилым помещениям. Ну что, поднялись мы с вами на второй этаж. Давайте будем смотреть жилые комнаты. Первая комната, площадь ее составляет 17,7 квадратных метров. Просторная комната, скос у крыши небольшой, потолок натяжной глянцевый с точечными светильниками. Ламинат лежит на полу, стены оклеены обоями. Прям окошечко открыто, такой свежий воздух, прохлада. Очень комфортно в доме находиться. Переходим к осмотру следующего помещения. Это площадь санузла. На втором этаже у нас расположился совмещенный санузел. 7,6 площадь его составляет. Здесь у нас душевая кабина. По ремонту тоже все в порядке. Стены облицованы кафелем. На полу лежит кафель. Чистое ухоженное помещение. Следующая жилая комната, спальня. Площадь ее составляет 21 квадратный метр. Огромная по площади комната с хорошим тоже ремонтом. Стены оклеены обоями. На полу лежит ламинат. Стеклопакеты установлены. Потолок здесь под покраску. Такая светлая, просторная комната. Следующая дверь, которая напротив, это как раз-таки та секретная дверь, которая у нас соединяет... Помните, лесенку с улицы с вами показывали? Так вот, вот через эту дверь у нас соединяется помещение, которое с лестницы со двора шло. Ну и, соответственно, сюда мы можем попадать через дом. Если мы живем одной семьей с родителями, например, да, то, пожалуйста, все, двери открыты и все ходят. Там, ребят, есть прикол. Прям классный и очень важный. Там своя кухня, там своя ванна, там свои жилые помещения. То есть такая полноценная квартира в доме.
Это очень важный момент. А если у вас приехали гости, прям все, отправили всех и забыли. Встречаемся все в кухне и гостиной. Давайте заходить. Первая жилая комната у нас с вами расположилась вот здесь. Площадь ее, друзья, составляет 19 квадратных метров. Большая просторная комната. Честно говоря, вот в данном помещении нужно сделать бы косметический ремонт. Я прям переклеила обойки, есть какие-то потертости на ламинате, но это все не критично, потому что это чисто косметика. А так у вас полноценная квартира в квартире. Да? Напомню, что смотрим с вами двухэтажный дом с двумя отдельными жилыми помещениями. Дом в доме. Следующая комната, спальня также, может быть, кабинетик. 8,3 квадратных метра площадь ее составляет. Смотря сколько человек, да, собирается у нас здесь проживать. Но в целом, конечно, идея бесподобная. Дети женились, замуж вышли, отделить можно всегда. Вроде и вместе, а вроде и отдельно. Да? Родители приехали, с родителями живете, или гости заехали. В общем, такое идеальное помещение, скажем так. Свой собственный санузел. Площадь его составляет 3-4 квадратных метра. Стены здесь также в кафеле. На полу лежит плиточка, ванна, унитаз, все, в общем-то, на месте. И далее мы перемещаемся в свою же собственную кухню. Площадь ее составляет 10,5 квадратных метров. Стены частично кафелем, частично обои под поклейку. На полу здесь лежит линолеум. В целом вот такое помещение. И давайте, чтобы еще раз, кто забыл, сориентировался, покажу вот сюда дверку, мы открываем, выходим. Здесь еще можно, такой собственный балкончик и белье посушить. В общем, полностью автономное, изолированное помещение. Что, чтобы было совсем уж до конца понятно, да, такой пристроенный еще сверху балкончик, можно и посушить, и выйти, и покурить. Если с вредными привычками кто. Пожалуйста, вот эта вот лестница, чтобы было понятно, таким образом мы попадаем сюда с участка. Слушайте, а сверху вид открывается на наш участок. Очень красивый. Ой, прям как хорошо. 10 соток, конечно, есть 10 соток. Прямо такой простор глазу. И огород есть где посадить. Хотела бы сказать, баню поставить, но она уже стоит. Да, беседку поставить, она уже стоит. Осталось только огород посадить, собственно говоря. Мы закончили с вами осмотр большого дома. Стоимость его составляет 15 миллионов 500. Напомню, что мы находимся в Хутор Ленина. Это прям, правда, очень хорошая цена для этого места. Дом на большом земельном участке. В хорошем таком жилом состоянии. Косметику, более современную, может быть, какую-то местами по комнатам сделать и нужно. Но, как говорится, на ходовые качества дома и на технические характеристики никак не влияет. Перекрытие у дома железобетонные все, первый, второй этаж, огромнейший подвал. Мы не стали туда спускаться там, со светом, да, у нас вопрос связан, не везде лампа есть. Но в целом там у нас целых 3 подсобных больших помещения по площади 100 квадратных метров. Поэтому можно смело разделять дом на 3 части. Цокольный этаж 100 квадратных метров, первый этаж 100, второй этаж тоже 100 квадратных метров. Большой, хороший дом с хорошими техническими характеристиками. Если такой объект вам подходит, пишите, звоните, с удовольствием покажем, расскажем. Не забывайте подписаться на наш канал, потому что такие интересные варианты выскакивают нечасто, чтобы вы ничего не пропустили. С вами я, Екатерина Романенко, Центр недвижимости «Компромисс».